Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон! Тема сегодняшней цыпочки звучит так. События ближайших дней. Что случится со дня на день? Если вам тема интересна, загадайте, пожалуйста, на себя. Назовите свое имя, так и спросите, что ждет меня в ближайшие дни, что случится со дня на день. Если вы все готовы, настроились, я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, пусть высшие силы водят моими руками. Пусть откроют нам то, что сейчас скрыто, и то, о чем мы желаем узнать. Ой, как красиво, слушайте, замечательно. Обратите внимание вот на центр. Видите, мужчина и женщина вместе в такой арочке стоят. Это так мило, это так душевно, это так романтично. Мои хорошие, в ближайшие дни вас порадуют романтикой, любовью, нежностью. Кто в паре, кто в отношениях. Благостное время. Время, когда вы будете любить или будете любимы. Вы будете наслаждаться друг другом. Слушайте, у кого-то прям пара сложится. Либо два человечка примут решение быть вместе и никогда больше не разлучаться. Ну а если у вас на эти дни назначено бракосочетание, либо вы будете приглашены на свадьбу, знайте, что эта пара, она будет самой счастливой, самой любящей. И этот союз на долгие-долгие годы. Вот так вот, мои милые. У других же может отыграться история того, что вы родители, и вы будете благословлять своих детей на счастливый брак. Возможно, ваш сын, либо ваша дочь представит вам своего избранника. Вы будете смотреть на эту прекрасную молодую пару и будете счастливы. Счастливы от того, что вы видите. Какие замечательные дети. И какое замечательное будет продолжение у вас, в ваших потомках. Так, мои милые, ну это прям вот, знаете, сразу бросилось в глаза, это так мило, я не смогла просто пройти. Сразу акцентировала внимание. Ну давайте пойдем по порядку. Здесь у меня два противных человека, два очень противных человека. Вот бодаются, спорят, ссорятся. Это могут быть партнеры по бизнесу, могут быть партнеры по жизни, могут быть просто близкие люди. Ну, а родители, дети. То есть какая-то недоговоренность, вот что-то вас разделяет. Люди друг друга любят, на самом деле любят, друг друга уважают и друг к другу стремятся. Но вспыльчивые характеры, нежелание покоряться, нежелание уступить, какое-то прям противодействие между вами. Значит, мои хорошие, что хочу сказать, ситуация в корне будет меняться. У мужчины идет петушок. Смотрите, как он четко здесь показан. Большой красивый петушок. Это возможность, это шанс, это перспектива, это денежка, это реализация. Как только этот человек ухватится за эту возможность, а он за нее обязательно ухватится, сразу же атмосфера в ваших отношениях, в вашем доме поменяется. Вы, во-первых, будете гордиться. Во-вторых, вот это хорошее настроение все расставит по своим местам. Вы сможете договориться, вы сможете примириться, сойдетесь на том, что все-таки друг друга любите, нужны друг другу, поддерживаете друг друга, и все у вас будет замечательно. Очень, кстати, благостные дни идут вот в отношениях, в любви, в семье и в доме. Я вас, конечно, с этим поздравляю, но усилия тоже нужно прикладывать, чтобы сохранить эту гармонию, приумножить и растянуть ее, да, на многие-многие, не то чтобы дни, да, на годы желательно, чтобы все у вас было замечательно и была идиллия. Так, для женщин хочу сказать, девочки, здесь не важно, сколько вам лет, не важно, в каком вы статусе, замужняя, свободная девушка, а здесь идут ухаживания. Ухаживание от очень яркого человечка. Немножко похож на
ну, на такого, знаете, артиста, что ли. Очень активный молодой человек, ну, может, не совсем молодой, но, тем не менее, активный. Будет вас развлекать, будет за вами ходить, будет комплиментами сорить. Но такой, знаете, за словом карман не полезет. Знаете, до мурашек будет за вами ухаживать. Приятно, сразу хочу сказать, приятно. Даже если вы замужняя дама, все равно приятно будет, да, что мужчина вот так за вами увязался, да, потому что он прям будет навязываться. Тут еще попробуй отгони его. Я хочу вас предупредить, чем больше вы будете его от себя, ну, отталкивать, да, отстраняться от него, тем больше он будет к вам загораться. Он такой вот он человек. Возможно, будучи ярким харизматом, он привык, что там на девушку посмотрел, там пальцами щелкнул, и она уже у его ног. А вы нет, вы не такая, вы снежная королева. И он к вам и так будет, и сяк, а вы такая: нет, я девушка порядочная, серьезная, идите, пожалуйста, мимо. И так он к вам загорится, девчонки, что вот эта его настойчивость, ну, так достаточно на продолжительное время в вашей жизни будет присутствовать. Понятно, что если дама замужняя, это могут быть проблемы, ну, с вашим супругом, с вашим партнером, там и ревности со всеми вытекающими. Но сразу хочу сказать, что эта ревность очень сильно простимулирует вашего мужа, вашего партнера. Простимулирует на то, чтобы он наконец-таки уделял вам больше времени, чем обычно. Особенно отыграется у людей уже определенного возраста, да, то есть там 45+. Ну, там прям жара пойдет. Ну, вот видите, треугольник у меня выходит. Треугольник. Женщина посередине, один мужчина в одну сторону тянет, другой в другую сторону тянет. А женщина не классно, драйвово, понимаете? Вот оно ваше время. Сиять, блистать и наслаждаться тем, что у вас добиваются, вашего расположения, вернее, добиваются сразу два джентльмена. Девчонки, которые свободны. Вот знаете как, то пусто, то густо. Столкнетесь с тем, что два мужчины сразу будут проявлять к вам интерес. Один из них такой серьезный дядька, скромненький, а второй, ну вот, артист, гуляй душа. Ну, интересные вас дни ждут. Возможно, вы где-то будете на каком-то мероприятии, может быть, на работе. Ну вот в каком-то коллективе это все произойдет. Ну, пожалуйста, наслаждайтесь, знайте, что это все вы. Ваш шарм, ваша красота, ваша энергия, ваш магнетизм притянули сразу двоих. Так, я не вижу, чтобы вы кого-то выбирали в эти 2 дня. Вы будете наслаждаться тем, что вы звезда, что вы в центре внимания. Это нормально, так и должно быть. У вас прям свита появляется. Единственное, что хочу предупредить, бойтесь сплетен, потому что особенно в коллективе, понимаете, если на работе это происходит, либо на каком-то, может быть, отдыхе, мероприятии, всегда есть такие завистливые бабенки, которая, знаете, ни кожи, ни рожи, за собой не следит, но при этом, знаете, мнит себя каким-то высокоморальным существом. Могут и прямо замечания делать, и могут, знаете, вот прям в открытую что-то вам говорить. Не обращайте внимания, посылайте всех подальше. Пусть завидуют молча. Это ваше время, время королевы. Вот так, мои хорошие девочки. Дальше идем на ближайшие дни. Какое-то важное предложение, либо важная работа вам выпадает. Ну, как вам поручают какой-то проект, либо, знаете, подойдет начальник и скажет: выручай. Если не ты, то никто. Помоги, да, спаси нашу компанию, спаси наше производство. Вам придется брать на себя ответственность. Возможно, какие-то повышенные требования, повышенный, либо как расширенный объем работы выполнять. Но вы, мои хорошие, справитесь. У вас такие хорошие дни идут, энергичные, прям тьфу-тьфу-тьфу. У вас будет достаточно энергии для того, чтобы не то чтобы взяться за любое дело, но и успешно его выполнить. Я не вижу, чтобы вы захотели отказаться. Я, да, вижу, что, возможно, будете немножечко как выматываться, но это все равно для вас будет приятно. Приятно, и награда будет. Награда, причем достаточно серьезная, с перспективой на будущее. Так, здесь у нас филин сидит. Филин — это какой-то, знаете, может быть и испуг, а может быть страшный сон, а может быть и, ну вот, какой-то
какая-то тайна, либо какая-то информация, которая вас может немножечко напугать. Вот, мои хорошие, старайтесь думать критично. Понятно, что все в жизни бывает, ни от чего не застрахуешься, но критическое мышление помогает справиться с любым стрессом. То есть, если что-то вокруг вас происходит, какое-то нагнетание обстановки происходит, либо какая-то действительно информация не очень хорошая приходит, либо состояние такое гнетущее, вы поймите, что самое худшее в этой ситуации – это поддаться на панику, поддаться на этот страх. Пока человек трезво мыслит, пока человек себя держит в руках, он может справиться с любой стрессовой ситуацией. Об этом вы должны помнить. Это может касаться как новости могут быть, какие-то информационные вбросы, это могут быть сообщения. Опять же таки, дурной сон приснился, и вот прям ото сна никак отойти не можете, вас прям трясет. Значит, это не несет вам вред, это несет вам больше, как, знаете, какое-то стрессовое состояние. Держите себя в руках, постарайтесь переключаться на что-то более позитивное, это вам поможет. Но вижу, что буквально, да, может быть, не сегодня, там, завтра к вечеру, послезавтра с утра, вот может что-то вот по этому филину прилететь. Ничего страшного, ничего того, чтобы вы не могли изменить либо исправить. Вот, что вы это понимали. Так, еще вот здесь у вас скорпион ползет вниз. Скорпион — это, знаете, какие-то придирки. Я уже говорила, да, могут там сплетни быть. Кто-то может там агрессивно в вашу сторону высказаться, да, с какого-то, знаете, выкинуть негативчика из себя. Но это не заслуженно в вашу сторону. Вы не заслужили такого обращения. Но люди, понимаете, люди разные. Есть там подлые, есть гнилые, есть, такие неприятные, в общем, личности. Не обращайте внимания. Если уже прям в открытую идут на вас, вы знаете, куда посылать. Я уже вам об этом сказала. Не стесняйтесь выстоять, выступить и действительно стоять перед своим оппонентом, смотреть в глаза. Правда за вами, ничего страшного не произойдет. А человека вы можете поставить на место. Причем, знаете, как конкретно, чтобы больше и не рыпался. Также у кого, скажем так, в семье родственники не очень, да, Боженька не подарил вам хороших родственников, тоже могут быть, знаете, такие вот поползновения в вашу сторону. Тут больше касается каких-то претензий. Претензии, там, что вы делаете, как вы выглядите, нравоучения могут быть, похоже на это. То же самое, это ваша жизнь. Что хочу, то и творю, все. Я хочу быть счастливой, я делаю себе во благо, а вы все идите лесом. Так, кстати, соседи тоже могут высказываться, либо какие-то претензии, особенно, знаете, как там шум, дети, да, потому что тут ребенок выходит, либо там за детьми не смотрите, какие-то помехи, да, вернее, ребенка обвинять в чем-то. Что бы ваш там ребенок не сделал, внук не сделал, слушайте, кому вот дозволено, да, какие-то претензии кидать? Если есть претензии, пожалуйста, есть правоохранительные органы, идите через правоохранительные органы. Почему должны люди приходить к вам и что-то предъявлять? Не бойтесь, и я уже сказала, да, всем один ответ: пошли куда подальше. Не позволяйте этим людям влиять на вас, на ваше поведение, и либо, знаете, как в чем-то вас пристыдить. Вот это такой, знаете, человеческий порыв, да, когда я вижу кому-то хорошо, либо кто-то хорошо выглядит, там, более-менее в жизни все нормально, вот хочется этого человека обгадить, да, либо сделать ему плохо, сделать ему больно, там, уколоть, укусить. Вот, пожалуйста, это как показатель того, что вы хорошо выглядите, что у вас в жизни действительно хорошее время наступает. Так, еще момент. Момент связан с какой-то поездкой по каким-то важным делам. Либо эту поездку вы будете тщательно планировать, и там будут корректировки, не по вашей вине. Вы просто либо не учли этот фактор, либо, возник случайно этот фактор, случайность тоже могла быть. Вот. Так и, например, поездка, и
ну, негативный результат. Вот чтобы вы понимали. Там, скорее всего, вы чего-то не узнали, либо не досмотрели. Ничего страшного, ничего страшного. Все равно вы получите какой-то опыт, вы получите какие-то знания. Не расстраивайтесь, если так произойдет. Так и должно быть. Здесь у судьбы по поводу этой поездки, либо по поводу этой ситуации свой взгляд. Это говорит о том, что это дело, оно решится немного позже, и решится немножечко по-другому. Например, там, с большим позитивным результатом для вас. Сейчас как будто бы время вот этого результата еще не настало. Нету всех вот этих компонентов, чтобы для вас вот именно удачно, вот самым лучшим образом. Ну да, так бывает. Иногда наши планы не осуществляются. Но не осуществилось сейчас, значит, в будущем все будет хорошо. Не расстраивайтесь, пожалуйста. И никого не слушайте. Вот. Если вам будут предлагать там за деньги что-то порешать, либо какую-то свою помощь навязывать, типа какие-то а-ля специалисты. То же самое. Не слушаем, отворачиваемся, посылаем и идем дальше своей дорогой. Так, здесь есть какая-то удача, но удача мелкая. Сразу хочу предупредить, к сожалению, мелкая, но позитивно то, что это все-таки удача. В чем-то повезет. Повезет в какой-то мелочи, ну, будет очень приятно. Может быть, что-то купите очень хорошее, выгодно. Может быть, с людьми какими-то хорошими повстречаетесь. Может, вас там подвезут, отвезут, какую-то помощь вам окажут. Так что тут даже и неплохо. Так, по поводу денег. Вот деньга у вас есть. Деньга, но деньга еще не сформировавшаяся, либо не полная. Да? Вот вы должны были что-то получить, либо денежки к вам шли, и какая-то, вот, скажем, первая часть к вам придет. Пока подковка, видите, в левую сторону повернулась. То есть возможности на получение желаемого либо ожидаемого пока, ну, минимальные. Да? Не буду вас тут кругами водить. То есть что-то вы получаете, но не то, чего хотели, либо не то, чего ждали. Еще просто тоже время не пришло. Она уже есть, эта подкова, она обязательно повернется к вам. Так, кто-то получит по зубам, кто-то из тех, кто, ну, либо соперница, может быть, ваша, либо соперник. Человек задумал плохое и даже, возможно, делал плохое против вас. И вот его эта задумка, либо это его плохое дело, оно же ударит его. Да, как бумеранг в действии, но бумеранг еще не запущенный. То есть человек там его готовил, хотел запускать, а он у него из рук выпрыгнул и его же по зубам ударил. То есть интересная ситуация. Получите вы новости об этом человеке, либо об этой женщине. Ну что скрывать, улыбнет вас эта ситуация, да? Ну а что делать плохое людям? Так что, мои хорошие, вот ждите отсюда хороших новостей для вас, но для ваших соперников не очень хороших. Так. Еще мне очень нравится то, что у вас на ближайшие дни идет какой-то важный разговор, который вы либо давно хотели провести, либо давно ждали этого разговора. Здесь будет настолько конструктивный разговор, и после этого разговора ситуация начнет резко меняться. Это может быть связано с работой, это может быть связано с отношениями, это может быть связано с какими-то планами. Один разговор, тяжелый разговор, я не буду вас обманывать, потому что здесь, ну, чаши весов будут постоянно колебаться, да? У вас несколько раз за этот разговор настроение поменяется от плюса до минуса, но тем не менее разговор состоится. И все, что в этом разговоре будет озвучено, либо то, что вам будет обещано, вот вы должны понимать, это все 100% будет исполнено. Слушайте, не нервничайте, не переживайте. Вот есть у вас свои мысли, стойте на своем, но если будут какие-то серьезные аргументы, либо какие-то, ну, более достойные предложения, соглашайтесь. Не упустите себя и не упустите свой интерес. Вот так я вам скажу. Потому что вы в данный период времени готовы согласиться на малое. Понимаете, вот если в общем объеме смотреть, вы говорите, ну, мне и кусочка хватит. А этот человек, кто будет с вами говорить, он вам может дать почти все целое, да, то есть либо, ну, полный объем, либо там большую половину. Вот.
Поэтому, мои хорошие, не продешевите, это очень важно. И это, кстати, касается, если вы будете что-то продавать, либо если вы будете что-то покупать. То есть вы видите какую-то там вещь, предмет, неважно, что это, дорогое либо дешевое. Торгуйтесь, торгуйтесь, скептически относитесь к тому, что вы покупаете. То есть тщательно смотрите, насколько там товар хороший, насколько он там, ну, обладает какими-то важными для вас характеристиками. Не бойтесь это озвучить. И вот под вашим, вот, скажем, давлением продавец, например, может пойти вам на уступки, дать вам хорошую скидку, либо еще что-то там сопутствующее вам подарить. Поэтому, мои хорошие, будет непросто, но вы смотрите, не продешевите, и все будет у вас замечательно. Так, и еще тут мужчина, который курит. Мужчина, который курит. Что-то готовит этот мужчина. Не могу сказать, что, но вот то, что он вам даст, либо то, что он вам будет предлагать, либо то, что он будет для вас делать, это будет не то чтобы сюрпризом, вот, но это какой-то мега прям сюрприз. Раньше этого никогда не было. Либо этот мужчина никогда не был замечен в таком альтруизме, да, который он будет проявлять в ближайшее время. Но мужчина, вот прям четко указали, что мужчина, который курит. Так что, мои хорошие, вас еще ждет сюрприз от мужчины. Так, а у кого-то, кстати, отыграется, что мужчина приедет. Приедет, потому что тут еще указание на дорогу у него за спиной. Может, приедет раньше времени с какими-то подарками, либо пришлет вам какие-то подарки, либо что-то вам, ну, как подарочное отправит, не знаю. Больше, конечно, отыграется, что он сам приезжает, да, либо вот от него, именно с его рук вы получаете. Так что, милые, в ближайшие дни вас будут радовать, будут вас удивлять. И еще раз говорю, учитывайте свой интерес. Учитывайте и никого не бойтесь. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.